Триває ранковий еспресо, в нашій студії вже є гість Олександр Семенович Каневський, письменник і драматург. Ми раді вітати на вас в нашій студії. Доброго ранку, Доброго дуже ранку. приємно вас бачити, дуже приємно познайомитися з легендою е драматургії, письменництва. І е я чесно кажучи, перше питання хотів запитати ось про що. Ваші батьки, в принципі, не з творчих професій, люди. Абсолютно. А як ви як ви вважаєте? Звідки у вас з'явився цей талант до. знаете, когда мы с братом Леонидом Коневским, актером, поминаем родителей, говорим, спасибо, мама, за то, что мы состоялись. Наша мама безумно верила в нас. Верила, гордилась. Когда она ушла из жизни, мы это двинули в шкаф, оттуда выпали сотни наших афиш из-за угла, углов со шкаф, афиш каких-то. Мои книжки были всегда марлечкой заклеены, там, потому что она давала всем читать и все это. Она очень верила в нас. Благодаря. А эта вера давала крылья. Вы вот. – человек с невероятным почтением гумора. Просто с нереальным. Скажите, это талант от Бога? Чи, чему можно как-то научиться? уметь э, влучно жартовать? Или это mm -hmm. может просто какой-то особенный стан души? Нет, абсолютно. Это образ жизни и видение мира. Это ничего не поделаешь. Это даже в трагических ситуациях я вижу смешное. Я вспоминаю случай первой моей жизни, когда я понял, что смешное. Говорят, это не для смешного, это трагедия ерунда, не верьте. Обо всем можно говорить с юмором. Да, итальянцы доказали, Чаплин доказал, что это трагедия. У меня умер дедушка, моя первая потеря в жизни. Любимый дедушка, которого обожал, и все мои друзья, и школьные, и все. Он лежит дома, бабушка каждому бросается, говорит, плачет. Приходит мой брат двоюродный, Рома. Она бросается к нему, бросается, говорит, Ромочка, нет больше нашего дедушки. И Рома гладит и говорит, ну ничего, мама, бабушка, ничего, бывает, бывает я сижу, плачу и чувствую, как это смешно, как в итальянском фильме, понимаете? Ничего, он, он и несколько... смех и слезы, он, угу. знаете, так какой все рядом, понимаете, вот. Вот умение под, подсматривать смешно, и, наверное, это уже где-то... Я называю это мозги на бекре. Вы спелкуетесь mm -hmm. с великой, и малой честь спелкуетесь с великой количеством разных актеров, в том числе и ведомые все Тарпунька и Штепсель. Да, Юрий Тимошенко и Юхим Березин. А, вы помните первую встречу с ними? Первую встречу с ними, помните? Да, но ну первая встреча у меня была с ними, это как зрители. Я был еще мальчишкой, когда они только первые свои концерты давали. С сумасшедшим успехом, они же приехали после войны, они прошли всю войну в ансамбле. И победили на конкурсе страну И начали выступать сами. Я помню, в Киеве попали. Вы же писали для них, правильно? Очень много. Я ну, был сценаристом. Последние 20 yes. лет их жизни они исполняли мои и Викерса Роберта. Вы писали мне это был мой соавтор, первый замечательный человек ушел. Вот, мы писали для них пьесы, чем мы перевели их на пьесы. А мы оторвали их от интермедийного микрофона, начали делать пьесы. То есть они играли Тарапунька, ученый, Штепсель, милиционер, Тарапунька, грудной ребенок, Штепсель, папа. То есть они играли, очень боялись сначала этого, а потом оказалось, что это здорово. І спектаклі ще більш ментоси підвище в ступень уже, який нам було цікаво писати. Я я потом драматургією займався, і прози. У нас є маленький сюжет? На, у нас є не не сюжет, а не невеличка частина однієї з пісень а цього легендарного дуету Тарапуньки і Штепса Юрія Тимошенко і Хема Березіна. Тож давайте його подивимось. Буквально Давай. кілька Давай. секунд. їхали козаки до моря весною. Їх зустріла Галя, забрала с собой, ой, та Галя, Галя молодая, сдала им под дачу, кануру собачу. <реш> так, вы пришли не с пустыми руками, вы пришли с своей новой, найсвіжішою книжкой, которая называется «Полное собрание впечатлений». Что а, в ней? Нижняя, еще теплая. <свят> она, я еду из Москвы сейчас, где меня вызвали на презентацию этой книги, она вышла в этом году. У меня в Москве выходят каждый год книги. И я выезжаю на презентации, там даю их в концертных залах, на телевидении, на радио. Вот, я в Киев приехал просто повидаться, но сейчас в Киев уже как-то... Для нас бы тоже было капитально, что он приехал, бумажка-то была в, в Тель-Авиве. А я рад сейчас с вами повидаться и рассказать об этих людях. В этой книжке, история этой книжки такая. Когда-то в советское время, когда никого не выпускали, за Железный был, я пользовался огромным преимуществом, я имел открытый паспорт и ездил на своей машине по Европе. Почему это мне отдавали? Потому что у меня в советской культуре это газета ЦК, была газета ЦК, поэтому мощная газета. У меня была рубрика Автопробег за шуткой. И я ездил. Я писал об этой стране, о этих странах, в которых я бывал, очень тепло, с юмором. А люди, которые встречался с юмором, это было тогда непривычно для читателей, потому что за границей надо было писать либо плохо, что они мерзавцы, понимаете, эксплуатируют. А или ничего. Или ничего. А я сказал, когда мне говорили, почему а у вас это нет? Я говорю, для этого есть правда. Она критикует. А я ищу хорошее. И это хорошее очень нравилось людям. И э, тираж газеты рос просто. И мне давали любую возможность ездить. Когда набралось огромное количество этих репортажей с улыбкой, Значит, мне издательство мысль предложила книгу. Ее из, издали. Я уже, уже был в Израиле жил. Ее издали, и она вышла 100-тысячным тиражом. И разлетелась буквально за дней за пять, потому что когда пришел мой секретарь взять мои 100 экземпляров, оплаченных мною, да, их уже не было. И я со скандалом все 12 книг, которые мне потом прислали. И пошли письма в Facebook, на мой сайт где купить эту книжку, как достать, когда будет переиздание. Я подумал, почему не переиздать, но не просто переиздать. За эти годы я очень много продолжал путешествия по этим же странам, по другим. Встречался с теми же людьми, но это уже был, я был старше на 20 лет в среднем -то. Они были старше на 20 лет, и страны были старше на 20 лет. Поэтому у меня каждая глава этой книги делится на две части. То, что было, а потом 20 лет спустя. И это стык очень интересный, понимаете? Эта стыковка очень интересная. А, я так понимаю, что в этой книжке, я, кроме ваших, ваших подружек, я также информация об, истории про Тарапунку и Штепсели. Просто есть глава о Киеве. Я не мог миновать Киев. И Киев прошлый, и Киев 20 лет спустя. В любом случае, в первую очередь, я писал о Тарапунке и Штепселе. И тогда, и 20 лет спустя, потому что я их тогда тоже встречался с ними, Березин в Израиле прожил последние свои годы жизни. Но это, это, это отдельная история. Сейчас мне очень радостно, что меня пригласила ваша студия участвовать в фильме, который они сейчас сним... вы снимаете сейчас про Тарпуньку и Штепс. Это великое дело. Отже, питание таке. Кто из вас а, назвал в Фейсбук наибольшую кількість ведомых вам книжок Александра Каневского? Отже, той, хто з вас називає цю кількість, і назви, отримує цю найсвіжішу книжку до Олександра Конечно. Тоді мені прийдемо написати головну. Дійсно, ви так і напишете. Олександр Семенович, ми вам дуже дякуємо, що ви привітали. Це була дуже велика честь. Хотів говорити з вами просто цілий день, але, на жаль, не маємо змогу. Приходьте до нас, А можна посіти цілий день примістити. Можна, можна. Ну, а далі про погоди від Ангеліни Маняк.